Я царапал на дереве имя твое, как дурак. Я вплетал тебе волосы лен и душистый клевер. Помню, был сухарем и только с тобой обмяк. Помню, каждого слал, но тебе почему-то верил. Просыпался от страха, шарил рукой во тьме. Приносил тебе воду, слушал твое дыхание. Я желал твоим бывшим только беду и смерть. И горячая ревность скипала, как масло в чане. Не травите мне душу, сплетники и друзья. Не шипите, как змеи, будто возлег я с ведьмой. Вы не знаете жизни без лайков, машин, тряпья. Ну, а я поклоняюсь ее златовласой меди. И касаюсь губами и чувствую, что пропал. Что до самого края осталось не так уж много. Я тебя утомил, как дешевый телесериал. Поэтому ночью ты встала, чтобы сделать ноги. Я не в комнате больше, я на болотном дне. Над моей головой толще мутной воды и грязи. Я мечтаю о пуле, о яде, вине, колдуне. Чудотворной молитве, священнике в черной рясе. Обо всем, что поможет вырезать эту боль. Запретить целовать кожу призрака на кровати. Возвращайся, родная, и забери с собой. Не пытай меня голодом, хватит, родная, хватит. От тебя кто-то есть, я слышу ваш глупый смех. Я шепчу вам проклятие, лежа в кровавой ванне. Но когда все закончится, я поднимусь наверх и увижу, как он носит воду тебе в стакане.